посмотри, что там в иллюминатор называется. А ты против... Нормально. Я думал, против солнца хорошо получилось. Папа, как я там был. Я профессор. Профессором? Пятый. Хорошо. Да. Где автобус? Покажи мне. Кепку сними, ты. Тебе зачем она? Вот он. Папа, он сзади его. Да. Илья первый раз на самолете летит и Платон, да? Вот вы форсите оба. А на меня посмотри. Помаши ручкой. На меня смотрим, а не на тети. Молодец.